Привет, друзья, подписчики, зрители. Появился такой специфический звук на мелких ямках. Такое ощущение, что там вообще подвески нету, а оказывается это просто внутренние втулки стабилизатора. Сейчас я вам покажу, какой люфт. Я вот снял защиту, стал дергать стабилизатор. Вот такой вот звук. Вот даже видно невооруженным глазом, что сам стабилизатор ходит. Эта резинка у нас, она с разрезом, вот я вам ее покажу. Вот такая. Я номер закреплю в описании. Купил я, якобы утверждают, оригинал в пакетике. Номер будет закреплен. Вот две штучки. Головка на 13 откручиваем. И второй пошел. Все легко. Вот они у меня смазаны, я менял их. Такая работа даже для старшеклассника. Вынимаем вот этот полукруг. Сюда попадает песок, соляно-песчаная смесь. И вот эту резинку нашу, как наждачкой, коробит. Всем хорошо видно, думаю. Оп, выняли. И вот смотрим. Если взять новую, то диаметр отверстия видно, что вот он овальный, эллипсом. То есть не буду мерить штангель циркулем, но видно разница есть. Вот это место посадочное протрем, чтобы лишние песчинки никакие не попали. Одеваем сперва на стабилизатор, а потом вот так вот одевается сверху и потихоньку обжимается. Я всегда смазываю силиконом. Маслом не советую, вдруг резина не масло-бензостойкая и начнет портиться. Надо чуть-чуть помудохаться, приподнять сам стабилизатор. Опа, вот, получилось засунуть. До вот этого упора подвигаем. Одеваем вот эту, как я ее называю, ракушку. Тоже пырсну силикона. Болты у нас смазанные. Плавненько поджимаем. Один, второй. Сильно тоже с дури не зажимайте, потому что это болтики восьмерочка. Как-никак. Тут резьба не то, что там конская. Чтобы не сорвать. А то потом придется перерезать. Либо сквозняк делать. Гайку тут. А тут защита. Ну, короче, будет чуть-чуть головной боли. О, финиш. Опа, все готово. Я стучу по стабилизатору, качаю машину, и все очень жестко, все хорошо. Аналогично, ребята, меняем вторую сторону. Всем, кто не подписался, обязательно подпишитесь, ставьте лайки, пишите комментарии, какие вы ставите втулки. Я как бы пробовал, или Фёдор вот попробовал оригинал это, или по типу оригинал, как бы, ну, никто ж не знает, не проверит, да. Поэтому, ну, они ходят по 100 тысяч. Пишите в комментариях, сколько у вас походили. Всем пока, до новых встреч.